1 січня 2017 року у жовтоводському пологовому будинку першою у новому році народилась дівчинка у сім'ї Степаненко. Наша знімальна група завітала на випуску. Як це було? Дивіться далі. 3 835. Добре, дорога, та <ріхи> Дякую. нашей звездочки, что собрала таких замечательных людей. Спасибо всем большое. для Вітаємо першого маленького жовтовоця, сьогодні жовтовод, правильно, мабуть, може сказати. Дуже чудовий, чудова подія. Це перший, ви знаєте, все-таки, можна сказати, публічний захід цього році. Дуже чудовий захід. Особливо радує те, що народилася дівчинка, як говорить, це символ того, що нарешті прийде мир в нашу країну. Дай Бог, щоб дитина була здорова, щоб батьки були щасливі, задоволені від себе особисто, від міської влади, від зручення міського голови, ви дозвольте вас привітати, лишити вам пам'ятну, листівочку, таку підписану. Зберігається, ви коли ви виросте, покажете. А також трошечки сувенірів, які, я сподіваюся, трошки допоможуть вам Ой. в здоров'ї виховання вашої діти. Ви вже вирішили, як назвете, чи ще це Так, так, вже ім'я є. Еріка у нас Олексіївна. Да. Вот, да. Так что мы уже все определились, два сына у нас, и теперь у нас девочка. И мы очень счастливы от того, что теперь у нас доченька. Хотя два сына тоже прекрасны. Третья удачная вот. попытка. Да. Третья удачная попытка да, за, за, эту попытку я спасибо Богу за то, что он дал именно доченьку. Потому что мечта была, заказы были, но было два сына пока до этого. Вот. Э, хочу сказать э, за наш роддом, честно, вот мне очень приятно. Я здесь 20 лет назад первого родила, 10 лет назад второго ребенка родила. И вот сейчас, вот уже когда за третьим разом, получается, уже как бы пришли за девочкой, хочу сказать, у нас тут великие перемены. Очень. Э, есть с чем сравнить, потому что у меня так выпало возможность. Это, да? и я хочу поблагодарить вообще медперсонал весь все абсолютно сработали очень хорошо хочу сказать отношение было и раньше отличное, но технологии современные это сейчас вот, действительно очень важно для нас знаете как, когда приходишь и здесь очень важно мнение мамы и как ей удобно и учитывается как удобно ребеночку в первую очередь это очень хорошо. Хочу сказать, это, знаете, как, когда смотришь где-то за границей, да, люди вот там в роддомах, это все по-другому, другой подход, то сейчас для нашего маленького города, когда здесь приходишь и все совершенно поменялось, это очень, ну, как бы, скажем так, я, скажем, восхищена. Потому что э, есть возможности, когда уже сравниваешь, да, и пройдя вот эти годы, в общем... Удобно, скажем так, да. Уже мама, она учитывается, как, скажем так, ее сохраняется как бы и покой, и удобство, и то, что здесь весь персонал, и да, и уют. И весь персонал, хочу сказать, очень внимательный. Очень. Я на отличной смене, скажем так, да. Ну принимали роды, да, у меня вот участвовали девочки, но я посмотрела вот все эти дни, что я эти дни здесь была, здесь весь персонал отлично, скажу, относится к нам, ко всем. Абсолютно. Ну, без Що, тоді ми приєднаємося да. до вашої подяки. І, так, щиро подякуємо ще раз усім медикам, які вам допомогли і допомагають всім нашим Бажаємо їм також так? Ми присоємося до поздравленням, желаємо здоров'я вашій дівчині, вам терпіння, мужества для того, щоб поставити цю девочку на ноги і щоб вона прийшла в світ гражданською України. И патриотом Украины. И хотим вам сказать, что вы теперь у нас многодетная семья. Мы приглашаем вас в отдел для оформления посвечения, и, чтобы мы вам предоставили статус многодетной семьи, которая дадут вам определенные возможности. Спасибо большое. Хочу поблагодарить всех людей, пожелать им счастья, здоровья и удачи. Очень хорошая традиция от местной власти. Ну, мы восхищены, как говорится, благодаря юной звездочке нашей. Мы, как говорится, стали знаменитыми. Можем чуть-чуть показать. Чуть-чуть если будет видно. Крошка наша. Звезда, она решила 1 числа просто уже сразу позировать. Поэтому она дождалась 1 января. Так, стать звездой. Дай Бог, красивые родители, есть. да, красивые дети. Мы сорвали. Мы с нетерпением календарь листали, Чудесный день, волнуясь, ожидали, И вот вокруг становится светлей, На сердце радость в доме веселей, И вот вокруг становится светлей, На сердце радость в доме веселей. С днем рождения! we и удачи вам в этом году и в следующем во всех мы для того чтобы наступил мир все сделали девочка первая